Всем привет, ребят! Вы на канале Хакер Гляф, и сегодня мы с вами откроем вот это вот яйцо, которое получается за испытание скачущее безумие. Я сам чуть сам не стал безумцем, когда я проходил это испытание, потому что это испытание было очень сложное. Я доходил до монет, потом я набрал 3 поражения, потом пришлось потратить 10 алмазов и получить еще один шанс. Короче, я еле-еле всеми трудами, всеми силами прошел это. И там, что там будет? Там должна быть одна сказочная. Я надеюсь, это будет хватало, не бомба-паук или бомба-дрон. Что-то интересное. Я просто вот надеюсь, что он оправдает все мои труды. Пухложук. Ну, не хватало, но тоже хорошо, то, что им можно загонять бомбочки. Кузнечище вообще говно. Вот, бумины, это тоже хорошо, это. Так, шар. Что я могу сказать, то что этот сундук, яйцо не оправдало меня. Нет, хотя тут могла выпасть стая собакинов, хватало, лесорубка, торнадо и все. Но выпал пухлый жук. Нет, я, конечно, не расстраиваюсь, потому что пухлый жук тоже тоже неплох, потому что, как сказать, он тоже хороший довольно. Можно тоже бомбочки загонять. И, в принципе, все. Потому что хватало он такой, что им можно поднимать абсолютно все, что угодно. Допустим, если на земле не может пройти паука-дрон. Паука-дрон, да? Бомба-паук. Короче, как-то так. Если он не может пройти, просто хватало его, взял, полетел он на базу, занес его в базу. И, короче, все. Но пухложук тоже хорош, сколько я раз могу это повторять. Кстати, ребят, здесь можно купить бомба-паука за 2000. Я хочу, короче, накопить 400 тысяч, купить хрустальное яйцо, там тоже будет она сказочная. И я не понимаю, как у людей... Хотя у меня раньше на моем аккаунте, на моем старом аккаунте, там не было же бомбы. Там были все персонажи, там даже... Ну, и не совсем все. Там не было бумины, хотя не там бумина была. Там был хватало, там был стая собакинов. Не помню, была ли лесорубка или нет. Помню, была зажигалка. И все. Ладно, ребята, были на канале Хакер Греф. Всем до скорых встреч. Пока-пока.